in the temple in Mayapur, I would, of course, bring him his lunch every day around 1 o'clock. Когда мы находились в Майяпуре в храме, я каждый день приносил обед в час дня. And then after his lunch, he would take a nap for maybe half an hour. И после обеда он на полчаса ложился отдохнуть. So in Mayapur, he would have his lunch in what was his bedroom. And his bed was right beside where he would have his lunch. В Майяпуре он принимал свой просад в спальной комнате, и его постель находилась прямо рядом с тем местом, где он обедал. So after I took his lunch, took his plate back, transferred everything, then I came back into the room as Prabhupada was getting into the bed for his nap. И когда я относил всю посуду, прибирался, я возвращался в комнату Шрилы Прабхупады, и он собирался как раз прилечь на своей постели. And as he sat in the bed, he looked at me. He said, "I hate sleep." И когда он присаживался на постель, он говорил мне: "Я ненавижу этот сон." He said, "Sleeping is a waste of time." Сон — это такая пустая трата времени. He said, "I don't like sleeping. It's just wasting my time." Мне так не нравится спать, столько времени впустую уходит. And then right after he said that, he laid down in the bed and pulled the covers over his head. И после этого он ложился на постель и накрывался одеялом. That understanding was there with him. He didn't like to waste even one moment. Таково было понимание Шрилы Прабхупады, что нельзя тратить впустую ни мгновения. But from him I learned how to live in that quarantine situation. Я от Шрилы Прабхупады я научился тому, как жить в состоянии карантина. Even his morning walk, very often he would be chanting his japa. And he expected I also that those that were with him, we would be getting our japa done. Во время своей прогулки Шрила Прабхупада обычно успевал прочитать всю джапу, и он ожидал, что все его окружение, его слуги тоже за это время прочитают джапу. So then even in traveling, sometimes we would go to places where there was no temple at all. We would just be Во время путешествий мы иногда отправлялись в те места, где не было храма. We would be living in a cottage, guest house of someone. Мы останавливались или у кого-то в коттедже, или в гостинице. We did this when we went to Perth, Australia. There was no temple for thousands of miles. И такая ситуация нас застала в Перте, в Австралии. Там на расстоянии 1000 миль не было ни одного храма. So there was Srila Prabhupada, and there were 4 of us with Prabhupada. 2 local devotees, myself and... И был Шрила Прабхупада, и с ним было 4 преданных. 2 местных преданных, я и еще один преданный. So we got there in the afternoon. So the next morning... Мы прибыли... We got there in the afternoon, and the next morning Prabhupada rang his bell. And of course, I'm just 20 feet away. Мы приехали туда около полудня, и на следующее утро Шрила Прабхупада зазвонил колокольчик, хотя я находился совсем рядом. So he called me in the room, and he told me to call the other 3 devotees. Шрила Прабхупада позвал меня в комнату и попросил позвать 3 остальных преданных, чтобы они тоже зашли. So now we're all sitting in the room together with Prabhupada. И вот мы все вместе сидим с Шрилой Прабхупадой в его комнате. And it's like 6 o'clock in the morning. Это 6 утра. So he looked at the devotee who invited us, and he said, "What is the program?" И Шрила Прабхупада смотрит на преданного, который нас пригласил туда приехать, и спрашивает: "Ну как? Какая у нас сейчас программа?" So at that time we didn't understand what Prabhupada meant, because the program has many different meanings. So he kept saying, "What is the program?"
Но мы не могли в тот момент понять, что имеет в виду Шрила Прабхупада, потому что программа, слово программа могло иметь множество разных значений. А он продолжал спрашивать, какая у нас программа? So the devotee who had invited him, my god brother, Amoga, he says, well, Prabhupada, we're inviting some people to come into the evening that you can speak to. И Амока Прабу, который был приглашающей стороной, наш духовный брат, он говорит, Шрила Прабхупада, вечером придут люди, к которым вы сможете обратиться с проповедью. Because he thought Prabhupada wanted to know what programs that he could do, who would be coming, who he could speak with. Он подумал, что Шрила Прабхупада имеет в виду, какие у нас будут проповеднические программы на сегодня. And Prabhupada just looked, he said, no, but what is the program here? Но Шрила Прабхупада настаивал, нет, какая у нас программа на сегодня? So he said, what is, where, when is Mangal Arti? When is class? What is the program, he said. Шрила Прабхупада сказал, когда будет наша Мангаларати, когда будет утренняя лекция, какая у нас программа? So even counting Шрила Прабхупада, there were just five of us there in this house. И помимо Шрила Прабхупада, нас было всего пять, включая Шрила Прабхупада, нас было всего пять человек в этом доме. But Prabhupada wanted us to understand wherever we went, however many devotees were there, you have to have the program. Но Шрила Прабхупада хотел дать нам понять, что где бы мы ни находились, сколько бы нас ни было человек, у нас должна быть утренняя программа. Шрила Прабхупада называл это рутинной программой или повседневной программой. Routine means regular, every day, routine. We do the same thing every day. Рутинное означает регулярное то, что происходит каждый день. So we're thinking because now we're not in any temple, we're staying at this house, we're by the beach, we just get up in the morning, chant our rounds whenever we wanted, but Prabhupada wanted the routine program. Мы-то думали, вот у нас дом на побережье, мы сейчас отоспимся, будем читать джапу. А Шрила Прабхупада хотел, чтобы была повседневная утренняя программа. Yes, he said this routine, he said is very important, most important that we follow this routine every day. Шрила Прабхупада говорил, что вот эта регулярная повседневная программа очень важна, чтобы мы следовали ей каждый день. He said, if we follow this routine, rising early in the morning, taking bath, attend Mangal Arti, chant our rounds, go to class, he said, everything will be successful. Шрила Прабхупада затем нам объяснил, что если мы будем следовать этой рутинной повседневной программе каждый день, вставать рано утром, совершать омовение, проводить Мангал Арти, слушать Шримад Бхагаватам, то мы будем успешны во всем. Because for a devotee, that's the foundation of everything we do. Для преданного это фундамент всего, что он делает. We have to have strong foundation, then everything will be successful. Если у нас будет крепкий фундамент, все остальное будет успешным. And this, I got to see with Srila Prabhupada every day, wherever we went, he followed the routine. И это то, что я видел у Шрилы Прабхупады. Куда бы мы ни приезжали, в любой день, в любом месте, Шрила Прабхупада следовал одной и той же рутинной программе. It wasn't a ritual. It was the very basis of our spiritual life, of our strength. И это был не просто ритуал, это был действительно основа духовной силы. So this is whatever, where we're... We're in quarantine, we're locked down, we're this place, that place. Our program is always there. It can be done by ourselves, it can be done with many. И независимо от того, в карантине мы или находимся в обществе множества преданных, наша программа всегда должна быть одной и той же. And if we stick to that, then we'll be successful, we'll have strength in our spiritual life. Если мы будем следовать этому, мы будем сильными, и мы достигнем успеха в нашей духовной жизни.